Александр Куликов, 1986 год. Тамас. Тоска. Тоска. Неясные желания. Как разобраться в том, чего хочу, и как постигнуть Божие призвание. Ведь знаю, силы есть, и есть желание идти вперед. Но вот куда идти, кто разберет? Собрались тучи незаметно, свинцом покрылось небо вдруг, а все живущие вокруг не ведают о том. Их жизнь течет спокойно, неприметно печаль и радость. Форму всего улыбка, маска, маска огорчения, за душою пусто, ничего. Я молчу, огонь протестом мне душу обжигает изнутри, две мысли в голове все меньше, меньше места, а губы сжатые в крови. Но так не может долго продолжаться. Зачем мне дан язык, коль я молчу? Не в силах дольше над собою издеваться. Прорвалась боль потоком. Я кричу! Раджас! Безличие! Когда тебе придет конец, воплю я оглушенной тишиною. Толпа вдруг зароптала, наконец, и стихла вновь, покрывшись пеленою. И слившись с гробовою тишиной, я с ужасом смотрю по сторонам. Один! Один! Ну, кто со мною? Вот так стою. На перепути с толпою нет. Одному придется мне найти туда, где не протоптаны пути, но смутный страх, как камень на дороге, мечту сковал и не пускает на простор. Лишь светоч сердца, не поддавшийся тревоге, огнем воспламеняет взор, страсть сердца побуждает биться с рассудочной холодной ума. Она отступится, лишь битва завершится, исполнив долг святой сполна. Я опален, животворящий пламень, мне мужество прибавил. И огня с дороги сбросил я, проклятый камень. Ликую, вот она, достойная стезя. Сатва. Я в этот мир пришел, и я хочу познать божественную сущность человека, добро и зло в делах предугадать и не пойти на поводу у века, зажатый в крепкие железные тиски, до боли в пальцах жал себе виски, разбился в кровь, но вырвался из пут и разорвал подержанный хомут. И воздуха глотнув, я стал самим собой. Услышал, как вокруг твердят наперебой зазубренные истины из мудрых книг, но мудрость этих книг молчит, не говорит, все просто. Если рот зажат пророку, и в истине тогда немного проку, нам остается преклониться ниц пред ворохом нетлеющих страниц. Пускай кликуши и начетчики лгуны
ни звезд мерцания не видят, ни луны на небе ночью, хоть и нету туч, а мысль свободную все прячут под сургуч. Я в глубине души рожденный плод не схороню, не погублю в тиши сомнения, что почтеннейший синод наложит вето на творение души. Я в этот мир пришел, и я познал божественную сущность человека, добро и зло в делах предугадал, и не пошел на поводу у века.